сейчас рубрика «Молодец недели». Клава Кока купила большую квартиру своим родителям. Купила квартиру. Посмотрите на родителей. Это первая фотография, где родителям плевать, что у ребенка фиолетовые волосы. Вообще, если честно, Клава большая молодец, она очень добра. Сами подумайте, она купила квартиру людям, которые назвали ее Клава. Посмотрите на лицо отца. Явно батя не думал, что на песнях Клавы можно заработать квартиру. Смотрит и радуется, что не покинул семейный чат.